Приехали на вот этой яхточке. На остров. Как он там, Даш, дракона? Вот это я красный. Даш, как называется? Остров Пасть Дракона. Увидите с высоты, что ни хера на Пасть Дракона не похож, но что-то в этом есть. Сейчас еще хотим чуть-чуть выше подняться. Вот так он смотрится. Попускать квадрик. Очень здесь красиво. Буду продолжать освещать наши события. Что там дальше? Ну, на наивысшую точку не вышло забраться. Ну, хоть так. Все равно сыкотно. Смотри, мы лодку расшатали. Даже танцуем. 3D. Нашел нормальных друганов себе. Вот, они не совсем общительные, но по темпераменту очень похожи на меня. Прибыли на замечательное место. Не знаю, как оно называется, но тут куча козлов. И они восхитительны. Вон он. Красавцы. Еще там какая-то есть штука, там где нарисован Иисус Христос и какие-то вон деревья. Пары загадывают желание, чтобы быть вместе. Ну, короче, вы поняли. Я думал, что я в Турции уйду от этой музыки, но нет, нет. Фиолетовая латте. Даша такая смешная, говорит, мажься каким-то кремом, а то типа обгоришь. Вот, пожалуйста, все нормально. Не мазался кремом, вообще не красный, ни капельки. Мы нормально зависаем с Дашей. Выживали как могли. В компании, очень весело. Да. Сегодня у нас 4-й день. Вчера хорошо посидели вечером. Сегодня едем на скутерах кататься. Вот возьмем скутеры и по Мармарису и всем этим окраинам. Тут есть классные пляжи, как там Чхале или как-то так называется. Поедем туда, поедем на Косу, наверное. Может, где-то заедем в лесок. Вот, сегодня расклад такой. Welcome, she said, that's right.
Короче, захотели взять мопеды, но мне не дали мопед. Спросили, ты катался когда-то? Я говорю, ну да, катался. На самом деле не катался. Короче, говорят, на проезде. И увидели, что ничего у меня не получается. Я даже не проехался толком. И взяли квадроцикл. Тоже ничего. Вон, с друзьяшками. Щось мене занесло. Дивився в камеру. Ярик, бачок потік. Ярик, бачок потік! Девочки, как она, нормально? Раз. Даш, передай привет моим подписчикам, моему миллиону. Даш. Ну что ты с ними не разговариваешь? Это мои подписчики. Они что, не люди для тебя? Скажи привет. Не отвлекай людей. Не трёхайся. В общем, Даша хочет вам передать привет. Она не разговаривает. Вот, передала привет. Целый дом приколи мне, как улыбаться научился через силу. Я бы заделался маленьким калибри и незаметно бы пропал из виду. Bring the action.